купила его про запас, потому что его нужно чистить, и когда чищу один, получается пользоваться другим. Насадка. Это, наверное, насадка у нас для камерных изделий. Это такая насадка трансформер. Так, это у нас для сборки шерсти, волос. Очень хороший и такой тяжелый. Дальше. Так, здесь у нас идет переключатели, больше и меньше. И тут у нас еще, кажется, батарейки. Третья насадка. Да, третья насадка. Так, и сам пылесос. Такой прекрасный. Меняется. Это включатель, розетка, вот такой вот. Так, мне сейчас разобраться, как его отсоединять. Вот как. Вот так. Вот так. Вот это получается у нас производный фильтр. Вот так. Так, дальше. Вот так. Интересно. Что я сделала не так? Все. Так, отсюда у нас получается идет воздух. Еще здесь мне нравится колесико. Так, что же из этого выбрать? Тут еще какие-то переключатели, блокировка, чтобы не крутилась. Так, так она крутится очень тяжело. Так, это снимаем блокировку, получается. Так, это включаем блокировку. А что она хочет ставить? Ладно, мы разбросим. Окей. Это. Сейчас воспользуемся этим. Для дивана. Ну, вообще мощно. Подожди. Так, включен. Внимание, включен.